На конкурс дети читают стихи. Пирогова Полина, 7 лет, город Тюмень. Вечер тихий и морозный, Александр Блок. Вечер тихий и морозный, только снега нет и нет. За окном включили звезды, в доме выключили свет. Из-за леса туча вышла, дом притих и замолчал. Ночью кто-то еле слышно в окна лапками стучал. А под утро в серебристой белоснежной тишине кто-то чистый и пушистый на моем лежал окне.